Все-таки кайтеры обычно четкие пацаны. Вот. Ну что такое простая ванна? Вот в обычном многоквартирном доме. Ну, висит, сушится, что там, маечки, блядь, штанишечки, там всякие халатики. А у кайтера что тут? Восьмерочка. Видите, там вот он шлемачок, там вот двенашечка, кайтборд сверху, пятнашечка, в уголочке вот она, семнашечка, вот там вот сухой гидрик, там вот троечка там, вот, четверочка там, ну, всякие маечки и прочая херня. Это же обычная ванна. Вот. Вот, и душ можно принять, и все красиво.